сегодня для зрителей, для слушателей, сегодня большой праздник, вечер дуэта «Рандеву». Но мне это особенно дорого, потому что это мои большие друзья. Мы знакомы уже, наверное, страшно сказать, не один десяток лет. И те, кто не видел еще этих замечательных артистов, хочу напомнить, что вот у меня есть такая песня «Русский вальс». Вот всегда они это танцуют, потому что они танцуют лучше всех и танцуют с самого, как говорится, зарождения. Вот сегодня это большой спектакль, где участвуют и Евгений Малышко, и Ирина Бочваряни, и их друзья, очень талантливые люди, очень талантливые танцовщики. И Евгений, и Ирина, они и ставили номера, ставили весь спектакль. Сегодня большой такой хореографический вечер. Я балет очень люблю, есть. Вот, поэтому мне хочется поздравить Женю и Ирину, поздравить сегодня с замечательной творческой победой. А для всех нас это не просто удачный, какой-то удачный номер, удачный танец. Это вообще целый спектакль, где Евгений Малышко уже проявил себя не только как великолепный, высокоталантливый танцовщик, но как постановщик, и как постановщик, как хореограф. Так что думаю, что это обещает очень много впереди еще таких больших интересных работ. Надо сказать, что для этого дуэта у меня ведь написаны танцевальные пьесы, которые они тогда не танцевали. «Рандеву», «Игра с огнем», «Сердце на ладони», «Две молнии». Так что, и, конечно, «Русский вальс». Поэтому я буду обязательно работать для них. А сегодня по просьбе Евгения Малышко я написала одну пьесу для скрипки с фортепиано, которую он исполняет один. Это очень интересно, понимаете, не надо думать, что танцы – это только то, что вдвоем танцуют. Вот он – это его монолог, это, мне кажется, вот то, что он сам, так сказать, поставил вот для себя, все то, что он хотел выразить. Это даже не танец, а это вот такой монолог. А играть пьесу будет очень талантливый молодой скрипач Юрий Медяник. А самое главное, что это большая победа Евгения Малышко и Ирины Мочваряни, победа шоу-дуэта «Рандеву». Хотелось бы, чтобы это увидело как можно больше зрителей это увидело бы.